Ой, сука, маленько остается. Давай, родная, давай, давай. Молодец. Ебать его в рот. О, сила. Так, выдернули. Молодцы. Хреново, когда выхлоп в бок у КамАЗа стоять под ним. Bisschen noch. So, jetzt kannst du einschlagen. Voll.
Ну что, Димон, скажешь? Где блядь, я скажу, там, блядь, покупаем Урал, продаем УАЗик. Да. Вообще, там видел, бля, аж дым шел. Ну давай, Вова, давай! Улыбочку. Ты наплывешь, нахуй, не едешь. Если не бояться, да? Делаем заплыв. Ух! Даже не буксанул. Так неинтересно. Как бы нам бы не утонуть. Оп, опс, опс, опс. Ну вот, проплыли реку. На, залазь. Нет еще. Там.